Татарин и русский встречаются за столиком, татарин с русским. Ви, русский, послушай, некультурный ви народ. Вот мы с женой поужинаем, знаешь, вкусно, попьем бокал вина, ложимся спать. И на татарском, прежде чем уснуть, друг другу колыбельную поем. Ему с ухмылкой русский отвечает. И мы с женой немного поедим пельмешки там, немного водочки с хорошей закуской, ну, может быть, запить борщом или заесть капусткой. Потом на пол или кровать друг друга полюбить спешим. Ты прав, культуры никакой, опять без песни грустной. Беда, татарского совсем не знаем и, наверное, поэтому грешим.